Фолатін, джерело міо, і нозетолу, Марганцю та Елмателфолато. Щось російський диктатор Путін якось не коментує удар по його літаках, які рознесли в Пухівщин, Виходить в якихось консервах. Щось не подобається йому. чи що. Між тим обмін полоненими. Очевидно, черговий буде. І це, звісно, плюс, але є і мінуси. А втім, для нас уже їх дедалі менше. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узова. З нами Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор та полковник запасу збройних сил України. Пане Романе, романе вітаю, рада бачити, слава Украине. Героям слава, бажаю всім здоров'я! Ну що ж, а тут помітили російські пабліки різноманітні що російський театр Путін якось не поспішає коментувати то, що немає вже знищеними і пошкодженими 40 його літачків. А виходить в якихось різних піджаках, галстуках. Такі відео сьогодні кроватка з'являються на сайті Кремля. Там і привітання з Гатавщини заздання Байканура і зустріч з Марією Львовою Біловою, такою ж воєнною злочинницею, як і він. І ця адміністрація Путіна подає як актуальні. Новини. Однак різний одяг Путіна підтверджує, що відео і поздравляшики, і фото з оцих зустрічей зроблені в різні дні. Якщо не роки. Значить, а чого Путін не коментує атаку, як ви думаєте? Йому щось, щось не подобається. Може він рахує так довго, я не знаю, Конашинкова немає, то треба самому. На що так? Бо це ж без інтернету. Ну, педрохую и с Путина еще тот себе. Если надо себе что-то насчитать, он насчитает. А, естественно, ни свое, не жалко, я бы так сказал. Потому что никакого отношения Россия к этим самолетам не имеет. А самолеты еще в Советском Союзе произведены. В том числе, кстати, и некоторыми нашими предприятиями. А такие любвеобильные президенты Украины, типа Кучмы и Кравчука, так они вообще эти самолеты отдали россиянам. И Ту-22, и Ту-160, и Ту-95, еще и добавили ракет. К-22, типа вот впереди, если будете нападать на Украину, так постреляйте нам их обратно, верните нам их обратно. Примерно так это сейчас выглядит. Понятно, что Путин не сильно беспокоится, потому что это украинские борта, украинские, которые там сейчас просто наша служба безопасности пошла за своим, потому не свое не жалко для Путина. Но ну, это я если реально, конечно, он сейчас в большой прострации, реально большой. Почему больше? Это одна из триады, то есть это одна из звеньев российской ядерной триады, воздушная так называемая. Она в основном зиждилась на старых советских э, стратегических бомбардировщиках ракетоносцах. Ту-95, Ту-160 и Ту-22МТ. Там рядом где-то еще болтается МиГ-31, но он больше перехватчик Но тем не менее, то есть э, эта триада на треть сейчас ее перетряхнула Служба безопасности Украины. И реально где-то треть минуснули, ну, по крайней мере, повредили. А поврежденный самолет, который прошлого тысячелетия еще производства, ну какой инженер в воздух выпустит? Они сейчас практически все их поставят в «Аврору» под разборку. Ну а дальше уже из этих самолетов будут добирать узлы и агрегаты, которые не повреждены, будут добирать другим самолетам, чтобы оставшаяся часть триады российской как-то смогла выполнять определенную боевую задачу ядерного сдерживания, так называемого. Потому у Путина проблема с недержанием, вернее, с э, сдерживанием. Хотя, может, и с недержанием тоже проблема. Э, потому, э, потому мы сейчас его и не видим, во-первых, по поводу э, высказываний о потере самолетов. Ну, а второе, то, что мы его видим постоянно в разном, во всем. Не успевает переодеваться. Единственное, что успевает, только чемоданчики менять. Ну, по крайней мере, исходя из э, последних ударов. А это не последние удары службы безопасности Украины. Чи правильно я розумію, що як це що цікавить наших багатьох глядачів, як це позначиться на частоті а кількості потужності тепер ударів з російської авіації, буде залежати від рівня ушкодження отих тих літаків, які були не повністю знищені, але все одно що в них уже не так багато деталей, щоб їх відновлювати. Ну, э, надо быть объективным. Никак это не, не скажется. Никак. Почему? Потому что осталось больше сотни бортов, которые они могут использовать. А в воздушных атаках они используют ну 5, ну 7 бортов. А тем более, часть ракет э, запускается с моря, то есть те же калибры, часть суши, те же Искандеры, КН-23, это баллистика ну, и часть с воздуха они найдут пять бортов, подымут, поставят задачу. Там-то, в принципе, дело не в бортах как таковых, а дело в маршрутизации ракет, то есть подготовке ракет. Борта найдут, потому вот с этой точки зрения, конечно, расслабляться нам не надо. Для того, чтобы полностью не дать возможности россиянам подниматься в воздух, для этого надо уничтожить места производства авиационного керосина. Это нефтеперерабатывающие заводы. А у, по НПЗ последние уже сколько, два месяца, так это точно, ни одного беспилотника не летит. Самый лучший зенитно-ракетный комплекс, самое лучшее ПВО для российской нефтянки – это наша банковая. То есть они остановили удары те, того же Малюка, того же Буданова, санкции Малюка Буданова не исполняются. Так вот, если бы уничтожили НПЗ, их десяток всего лишь, которые авиационный керосин производит, поверьте, российская авиация уже бы не летала. На ослиной мочи не полетаешь. Я вірю. Ну от за результатами перемовини в Стамбулі. А очільник нашої делегації Ростовом Яров теж каже, що якби росіяни пішли на припинення вогню, то їхні би літаки не палали. Ну от понпенпезе удари, я оту теж погоджуюся. Може вони теж поки що на паузі, поки оці перемовний процес, ну точніше, його імітація в Стамбулі. Ну що нам заважає? Якщо ми можемо провернути такі унікальні спецоперації, мені здається, що нічого, і всім відомі, де ТНБЗ і більшість з них європейські. Чисто географічно, бо де Європа, де Росія, в плані політичному, але в чисто європейській же частині Росії знаходиться більшість. Ну, в основному, да, так. В європейській частині добратися можна, добратися можна не до європейської частини, як це Малюк показав, да і Буданов а. недавно, аж Владивосток, наш зелений клин. клин. заехал и добрый вечер мы из Украины стоп, по 155-й бригаде отработали. Кстати, как раз удары того же Малюка были по тому же направлению. Это ж Дальний Восток практически, ну, по крайней мере, Иркутск, это Байкал, рядом с Байкалом, то есть западная часть. А уже попытка, по крайней мере, ударить по Украинке. А Украинка – одна из основных баз российских, это там 326-я дивизия развернута статическая российская. Так вот, вот по ней это Дальний Восток. Зеленый Клин. И сейчас у вас как раз одежда и флаг украинский. Это примерно флаг нашей Дальневосточной Украинской Народной Республики. Там как раз сине-желтый флаг и зеленое пленение, зеленый такой клин. Потому вы как раз вовремя, вернее, в... правильно Одеты сейчас красиво выглядите, потому э, дальний, дальний, то есть дальневосточная точная э, украинская народная Республика, она еще себя покажет по, по этому направлению. И естественно, там тоже есть нефтеперерабатывающие заводы. И вот горел недавно мы тоже с вами говорили, гор, горел э, завод э, в Комсомольске на Амуре. Так это вот как раз и есть зеленый клин. Комсомольск на Амуре нефтеперерабатывающий завод, конечно, можно было бы их сжечь. Не тільки на європейській частині по всій Росії навіть не просто можна, нужно було б Только если якщо б ми це зробили, то бы армії нечем було бы наступати в літньою воєнну кампанію 25-го п'ятого. Вот просто нечем. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся. Обираєте і довіряєте. Побачимося, і переможемо. Ну а в Росіяни позеленіють скоро га, від усіх тих атак, які ми реалізовуємо і будемо ще реалізовувати рух супротиву Свобода Росії, повідомив, що долучився до спецоперації Павутинка і брав участь у ній, також аби показати, що Путін і його армія не здатні контролювати все країні і взяти участь у самовідданій роботі учасників антипутінського руху руху, як тих, хто брав безпосередню участь в операції, так і тих, хто вже давно веде боротьбу, вдалося за рахунок цих людей здійснити таку цю. Спецоперацію Розвідані передають інформацію, розкладають листівки і знищують військову інфраструктуру. Дивіться, як із середини Росії теж підривається. і росіяни вже а, в паніці перевіряють всі фури, які тільки можна. Ну але ж, по перше, раніше треба було. А по-друге, все ж не перевіриш, як не крути. Вони свого часу на Керченському мосту перевіряли. Ну, щось не вийшло. Ну, так они не просто фуры проверяют, им кто-то сказал, что это э, переброска была в э, фурах с э, курями, с, цыплен, с цыплятами, и с, с, этой, с этой живностью, по крайней мере. Так они у каждой курицы щупают сейчас на, под крыльями, чтобы там никакой беспилотник не, не притаился. Потому вот это проблема, проблема для российской ФСБ и большая радость для курей, хоть кто-то пощупает. Ну там, да. да. Хотя я не знаю, у них там такие скрепы, что может, это и поспеши. Насправді подобається. Хто його знає, пане Романе? Вони ж там такі, да, дуже дуже скрипні. Але тим часом росіяни не здаються. Як повідомляють медіа, зокрема, співрозмовники української правди у військових колах, Збройні Сили України мають утримати контроль на дорозі між Покровськом і Константинівкою. Інакше росіяни намилилися, іти вже влітку в атаку на Дружківку Константинівку та Слов'янська агломерація в них під прицілом, очевидно. А тобто їм оця атака не, не, не показала, що в них ну, може. і не вийти. Чи це м, паралельно їхні, їхні плани на полі бою в Україні, вони не пов'язані навіть з такими ударами? Ну, летнюю военную кампанию россияне, они к ней полностью не подготовились. Та ага. часть сил, средств, которая была подготовлена к летней военной кампании, они действительно готовились. Месяца 3-4 назад начали готовиться. Мы это помните, мы как-то с вами говорили, куда делась российская техника, почему на ослах наступают ослы, вернее, извините, ослы на ишаках наступают, на осликах российские, это же как раз была подготовка. То есть они собирали технику, боеприпасы, личный состав ставили в строй. Но часть всей это собранного Путин спалил на 9 мая. Перед 9 мая поставил задачу там что-то где-то где-то куда-то наступить. Не выполнили ни одной задачи, но угробили ну, где-то как минимум треть от того, что было собрано на летнюю военную кампанию. И сейчас у россиян жиденько она начинается, но ну, реально жиденько. Почему, Потому что, Ну, уже сухо давно стоит. А те атаки, которые не увеличили по некоторым направлениям, это еще далеко не летняя военная кампания. Я так думаю, что они все-таки будут по -по -по подсобирают еще сил, средств, расположить их, потому что основные все-таки давление, основное давление будет на Донецком фронте на Запорожском. Сыски уже сказал, что по Запорожью начали работать, имеется в виду по Запорожской области, по Запорожскому фронту, не по городу, а по Запорожскому фронту, начали работать уже интенсивно, увеличилось где-то в 2-2,5 раза количество боестолкновений, но это еще не все. То есть они однозначно в ближайшее время должны усилиться на Донецком направлении, может быть, не так на Покровском, с точки зрения там, захвата Запада Донецкой области, как все-таки на юго-западном то есть это район новоселки в основном по работать будут пытаться работать по запорожской области именно по запорожью почему по запорожской области им надо сухопутный коридор расширить хотя бы до 120 150 километров для этого надо захватить всю запорожскую область как минимум левобережье то есть потому они в принципе начали оттуда в ближайшее время вы здесь правы однозначно, будут топтаться по, по константиновскому направлению. Основная задача Константиновки удерживать тылы двух наших гарнизонов в районе, в районе Торецка и Часовьяра. Константиновка с этим справляется. Россия прекрасно понимает, что без контроля Константиновки они с юга к агломерации Славянска, Краматорска, Дружковской не подойдут. Потому давление однозначно будет в ближайшее время, но они раз, разовьют эту тему и э, начнут давить с трех сторон. С юго-запада тоже начали подходить вдоль трассы Старецка на константинов Хотя для Славянска, конечно, еще одно направление опасно – это северо-северо-восточное особенно, со стороны Лимана. Россияне не просто так сейчас кучкуются в районе этого э, Купинско-Лиманской оси. Это как раз для того, чтобы выдавить наши войска с левого берега Скула и Северского Донца, а дальше подойти и начать давить с севера уже Славянск. С юга со стороны Константиновки, сейчас Савьяра, с севера со стороны Лимана. Потому впереди бои, конечно, вот довольно-таки серьезные на этом направлении. Северско-славянское направление для нас будет, конечно, одним из тяжелых. А пока на данный момент они пытаются растянуть наши войска по флангам. Идет подготовка к форсированию Днепра у россиян полным ходом, то есть долбиться будут правый берег. Ну и сейчас проводят они операцию в районе Курской, Белородской области. То есть страдает наша Сумская, Харьковская области. Там формируется новый Северный фронт, так называемый. Но это тоже, это растяжка по флангам. Там максимум, что может быть опасным для нас, это выход россиян или подход к Богодухову. А далеко от границы российской Богодухов, он находится на трассе на Сумы с Харькова. И рядом трасса с Харькова на Киев. То есть вот это вот одно направление опасное. А мы, наша разведка видит это, это сборище российских федераций на этом направлении, я думаю, будут предприняты меры. Потому ждем летнюю военную кампанию российскую, которая уже в принципе началась, но еще полные обороты не набрала. Ну, оце що формується Північний фронт і аналітики Діпстейт все таки мало чи не щодня зараз тривожать новинами? Вот вони сьогодні повідомили, що Збройні сили РФ окупували село Константинівка, але те, що в Сумській області. І по за їхніми даними, за даними аналітичного порталу Діпстейт, уже 121,57 км квадратних окуповано, і так воно згори прямо так і зараз покажемо сунеться. Ну все таки наскільки цей ризик є? Чи от тільки о той підхід до богодухова про який ви сказали, чи вони можуть тиснути підкидати ще все таки війська? Ну, стратегического направления там нет абсолютно никакого, задачи практически никакой нет. Дойти до Киева нереально 300 километров, это, я, я до Киева рачки, как ЦК. То, если рачки станут, то до Киева долезут. <связать> а, то есть стратегического направления там нет. А, оперативное, вот одно оперативное только о вот Богодухове, которое я сказал, там его можно классифицировать как оперативное направление, допустим, там глубина, если выходить в районе Богодухова на трассу а на Киев, то где-то до 50 километров, 40-50 километров, примерно такое же самое расстояние, как от Донецка до Покровска. То есть вот такой, вот такой прорыв они могли бы там совершить чисто теоретически, но опять же, как в планах. А потому в этом смысле оно опасно. А все остальные направления не уровня даже не оперативно-тактического, не оперативно а уровня тактического. То есть, э, заход на нашу территорию на 5-7 километров, так и по некоторым позициям мы сами дали им зайти, почему потому что, э, некоторые позиции нам удобнее э, оборонять на нашей территории. Ну, там по, по высотам, если посмотреть по карте высот, посмотреть по рекам, то есть есть некоторые позиции, которые можно было бы им и оставить для того, чтобы у, у усесть на высотах, а где-то надо кое-что и забрать. Вот как по тетке, на допустим, вот наши операции в районе Теткина это как раз с этой целью для улучшения оперативных оперативной обстановки. Единственное, что там, там опасное направление сейчас на юнаков. Вот это действительно опасно за счет того, что просто близко к суммам. Но опять же, это направление тактического уровня. То есть это плюс-минус, мы говорим сейчас о трех километрах. Э, потому, а вот оперативное – это вот Богодуховская. Так вот, э, если уже обращать внимание на, на Северный фронт, вот именно на это направление, район Богодухова, грубо там где-то расстояние, на расстоянии между Ахтыркой и Богодуховым. Вот это самое такое опасное, опасное направление. Ну що ж, Стамбул трошки більше години домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і молодих військових, а також про 6 тисяч на тисяч на шість тисяч наших загиблих воїнів бійців от це погодили таку форму по двох категоріях для підлягати поверненню батьківщину. Про це повідомив і представник головного управління розвитку Міністерства оборони Вадим Бійські, значить важкопоранні хворі. Друга категорія це молоді військові, яким від 18 до 25 років всіх на всіх. І 6 тисяч загиблих військових. Значить, це так. Ми ще передали російській стороні список кількох тисяч викрадених дітей. А Росія сказала, що вона може десятьох повернути. Ну щоб вони да, значить, погано їм спалося. Окрім того, українського. Україна запропонувала провести зустріч з Путіним з 20 по 30 червня. Ну думаю, тут можна забути. А ще оцей їхній значить, Володя Мідінський, великий історик сучасності, каже, що Російська Федерація запропонувала Україні. Ну просто я не знаю, прям зараз немає меж вдячності. Конкретне припинення вогню. Ну конкретні вони ж спітерське подворотні. На 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Ну оце да оце я розумію. Два-три дні на окремих ділянках фронту. Мабуть, на тех для России треба подготовиться и перегруппироваться, а? Ну, то вот они, скорее всего, Алистович насмотрелись 2-3 дня, 2-3 недели, 2-3 дня. Это вот поменьше надо, Леша, смотреть, особенно Trump, да. последнее время. Да. Последнее время. А реально, конечно, проблема по этим контактам. Ну, во-первых, контакт с противником, когда он на вашей территории, это подготовка к капитуляции. Это четко надо понимать. Пока противник находится на вашей территории, вы предлагаете ему остановить боевые действия, то вы сдаетесь. Это капитуляция. Вы, если вы не, не заставляете противника выйти с вашей территории, вы капитулируете. Но для того, чтобы выйти, контакт должен быть огневым, а не турецким и не стамбульским. То есть огневой контакт на линии боевого соприкосновения. Там выполняют наши ребята эту основную задачу зачистки нашей территории от российского присутствия. То есть там основная победа куется, там выполняется основная задача. Стамбульские контакты, стамбульские так называемые, они тянутся с 22 года, это тоже было в чистом виде капитуляции. Минск третий так называемый, который, которому не суждено было случиться, потому что вскрылись страшнейшие зверства российской армии в Буче и в Ирпне. Так вот, что за три года вроде как затерли, забыли, закрыли сверху сотнями тысяч убитых украинцев и опять пошли на повторный заход, так называемый, по, по, по конвейеру, если говорить э авиационным э сленгом. Так вот, э не будет этого конвейера. Украинское общество, украинская армия сдаваться не будет. Задача остановки боевых действий. К чему приведет? Если остановим боевые действия, то миллионы украинцев никогда в жизни, никогда в жизни не попадут больше ни в Крым, ни на Донбасс, ни на сухопутный перешеек, никогда. Э -э вот это вот э остановка боевых действий. Россияне предлагают на 2-3 дня, ну им то только для того, чтобы подтянуть резервы для э начала летней военной кампании по тихой воде, так называемой, и не более того, думать, это для чего-то другого, Это только для этого. Оперативная пауза, так называемая там, трехдневная. Это как минимум обмен пленными, о которых Юсов говорит. Так Юсов же его и хорошо и проводит. Ему мешают политики. Они хорошо работают. Гур, поверьте, работает как часы в этом смысле. А Юсов как раз отвечает за направление. Скибинский там тоже. Он как зам работает. То есть у них есть целый блок этих вопросов. Они неплохо справляются. И надо отдать должное. Иногда участвуют в... Пленении российских офицеров, пленении российских таких важных шишек, специально заходя на территорию Российской Федерации, как раз под плен, то есть под взятие в плен, рискуя своими жизнями для того, чтобы вытащить больше наших ребят. Потому политики просто мешают, и политикам просто надо обмен пленами, чтобы прикрыть какие-то свои грязные делишки, так называемые, вот, связанные с той же капитуляцией. Потому этот вопрос, ну, его давно надо закрывать, а тем более контакты там э, на первом, на первом верхнем, на верхнем уровне. Какой контакт с Путиным? Какому э, м... звону пришла в голову контак контактировать с убийцей, там он террорист, кто только, ну, то есть он, он ну, чистый м... а Сотни тысяч убитых украинцев и сирийцев на его совести, лично на него, Хто з ним еще контакт зібрався? Или там ну, эти звонилки, які там позвони мені позвони, дзвонять, теж до уровня цього морального уху А реально, конечно, ніка хіть. Каких... Мені подобається да, такий контакт. А хунаус, як то кажуть, може по такому, на такий контакт взагалі всі, всі розраховуються. Ну, але те, що обмін, це, це ж плюс, правильно? Ну, обмен обмен, войн, обмен военнопленными проходит вне зависимости от э, хотения политика. И на, и на политиков есть определенные процедуры с участием третьих стран. В основном нам Катар, Аман помогают, то есть и гуровцы занимаются с нашей стороны, а с российской стороны есть определенные бригады. Это уже ты, за тысячи лет отработанная процедура. Быстрее бы, как только готовность э, есть, там автобус на автобус поменять, тут же берут и меняют. А когда политики появляются, то все сидят, ждут, пока политики договорятся, что обменяют 10 автобусов на 10 автобусов. Так за это время можно было бы всех уже и поменять. Потому знаем мы это дело. Я же говорю, уже э, сколько? 11-й год э, этим вопросом э, занимались и знаем, как это происходит. Я еще в 14-м, 15-м, 16 -м годах обменом занимался. И как только появился Медведчук, все легло, сразу все стало. Он залез на обмен пленными. Ну, это еще, еще одно чудо э, в лаптях. То есть э, политики больше, больше вреда делают для обмена, чем э, действительно действия. Ну, а по поводу наших деток, которых надо возвращать. Да надо возвращать, только вопрос э, здесь к тем, а, а кто их туда оставил? Кто оставил десятки тысяч наших сирот, бросил на оккупированной территории? не вывез, не поставил задачу эвакуации перед э, вторжением российским. Э, Буданов там исходил на навоз практически за полгода, э, рассказывая, откуда и как будут россияне наступать. Что нельзя было детские сады повывозить, детские дома, спе, спе, спецраспределители э, наши, спецструктуры, которые с нашими детками работают. Они же все там остались. Вы думаете, что а Путин добежал до Львова, похватал там детей, І спер пюрих в Росію що ли? ну не так же було. Ой, пане Романе, дякую вам. Немало в нас викликів, але багато і проблем тепер викликів росіян. Спасибі вам за всі розставлені акценти. Ваш час ми в цьому форматі побачимося уже в середу. Буквально після завтра. Бережіть себе до зустрічі.